Так, дрова вот. Це просто деревина гнула. Это торба курушки. Прокопыч. Так, все. Теперь, значит, улики. Значит, вот этот. Угу. Так, вот этот. Так, цей? Да, этот первый. Так, Який? Оцей? Не-не, вы показала вот я. этот. Той? Да. Вот этот. Угу. Так, Возле дерева. сейчас я гляну. Оставляйте пометки. Нет, не этот, тот, который раньше показывал. И вот это. Просто положіть сюди. Угу. И вот это. Поняли, да? Да. Теперь, помните считалочку? Какую? Раз, два, три, четыре, пять. Я не виноват. Кто не заплатил, я не виноват. Правильно коробочки положил на те, которые... Да, да, да. Это я просто, те у меня в продажу уже готовятся, весны уже забиты. Вот. А эти я останутся, если к весне она, так сказать, не подохнет и у вас интерес не пропадет. Вот будем продолжать. Весь не пропаде. Останнє питання. Да.